Каждый год в корейской школе, в которой учится моя старшая дочь, проходят соревнования. Что-то наподобие «папа, мама, я, спортивная семья». Мне понравилось, что взрослые смогли раскрепоститься, погрузиться в свои школьные годы и не стеснялись быть веселыми и смешными. И совсем незнакомые люди становятся одной командой, начинают переживать, болеть и радоваться друг за друга. И как же приятно смотреть на детей, которые радуются и поддерживают своих родителей. И, конечно, куда без призов. Раньше я над такими призами смеялась, ну а теперь с удовольствием их получаю. Упаковка кухонных перчаток, губки для посуды или пачка рамена, ну или туалетная бумага. Лишним точно не будет. В этот день в школе обедом не кормят, поэтому всех детей просят принести с собой ланчбокс. И получается семейный пикник на свежем воздухе. Знаю, что такие соревнования есть и в других странах. Поделитесь, какие призы дарят в вашей школе, ну или какие хотели бы получить.